Et donc vous présentez aujourd'hui un texte Я вам хочу представить сегодня текст, qui va traiter des crypto-monnaies et des monnaies digitales, в котором речь идет о цифровых деньгах, о криптовалюте. et ma problématique générale И проблема sera de montrer en quoi будет заключаться в том, чтобы вам показать, в чем derrière une contestation monétaire des premiers projets, nous pouvons voir aussi des volontés de récupération technologique par les acteurs mêmes qui étaient censés être remplacés. что за оспаривание первых проектов мы видим наоборот теперь порывы к ним вернуться к этой проблеме. Les crypto-monnaies, dont le Bitcoin fut le pionnier, Криптовалюта, среди которых биткоин оказался пионером, et les technologies qui les portent, c'est-à-dire les protocoles à registre distribués, значит, сопровождаются соответствующим протоколом с распределенным регистром. sont aujourd'hui au centre d'une attention tant médiatique И это привлекает внимание как СМИ, qu'académique et aussi au centre de l'intérêt des banques et так aussi и des banques centrales. академических кругов, а также банков, банка Les banques centrales. и Центрального банка. Derrière l'innovation majeure que pouvait représenter ce protocole, И за основной инновацией, которую несет данный протокол, et suivant son statut de logiciel open source, и в соответствии с его статусом программы коин-источников, il a donné naissance à un très grand nombre de technologies et de projets différents. после этого, вот благодаря этому протоколу, появилось очень много видов технологий и самых разных проектов. De tels projets différenciés plus ou moins du pionnier Bitcoin И эти проекты, они более-менее отличаются от первого проекта биткоин. sont fonction de représentation, d'usage et d'acteurs spécifiques. Эти проекты зависят от De représentation они зависят от D'usage. представления, от et использования d'acteurs spécifiques. и от актора. Si le Bitcoin prétendait à l'avènement d'un système de paiement et de règlement décentralisé, Если биткоин предназначался для децентрализованных платежей, paiement и règlement, платежей и уплат, sans intermédiaire financier, ni banque ni banque centrale, без финансовых посредников, без участия банков, без участия центральных банков, nous verrons qu'après un développement de près d'une décennie, мы увидим, что после десятилетнего приблизительно развития les enjeux monétaires et financiers, comme plus généralement économiques de telles technologies, semblent aujourd'hui un petit peu en contradiction avec le discours qui avait porté sa genèse. значит, задачи, которые теперь стоят в этой сфере, несколько противоречат дискурсу, которые велись при создании биткоина. En effet, pour son ou ses créateurs, cachés derrière le pseudonyme Satoshi Nakamoto, Что касается создателя биткоина, который он прячется за псевдонимом Шикомото. Satoshi Nakamoto, c'est un nom. Сатоши. Шинакамото. Satoshi Nakamoto, souhaitait à travers cette technologie contester un ordre monétaire Он хотел с помощью вот этой технологии оспорить монетарный порядок. en offrant des moyens techniques pour le remettre en cause. И как раз и предлагал технические средства для того, чтобы оспаривать именно монетарный порядок. De fait, il souhaitait substituer les intermédiaires, И на самом деле он хотел заменить посредников, réputés au mieux inefficaces, au pire dangereux, которые
лучшем случае считались неэффективными, а в самом худшем случае даже опасными, par un protocole technique autonome dont les incitations structurelles значит, замените автономным протоколом, et в котором структурные элементы et l'unité de compte propre permettaient d'assurer и собственный счет, и единица собственного счета позволяла обеспечить de manière renouvelée les interactions sociales. Социальные взаимодействия, возобновляя все время это социальное взаимодействие. Pour autant, de nombreux acteurs aujourd'hui Однако сегодня очень многочисленные авторы voient derrière ce protocole видят за этим протоколом des possibilités techniques pour améliorer leur activité. технические прямо возможности, которые для того, чтобы улучшить их деятельность. De tels acteurs préfèrent d'ailleurs parler non de crypto-monnaie, mais de monnaie digitale. И такие авторы предпочитают, кстати, говорить не о криптовалюте, а о цифровой валюте. Aussi, derrière un bitcoin qui voit cohabiter un protocole et une unité de compte, И также за биткоин, где с одной стороны протокол другого, единица счета, pour eux, l'unité de compte, de par ses problèmes, для них, по их мнению, единица счета, trop grande, учитывая ее проблемы, trop grande volatilité, какие проблемы? Слишком большая волатильность, problèmes d'évolutivité et de gouvernance, проблемы эволюции и проблемы управления ею. ils préféreraient alors n'y voir qu'une révolution en termes du protocole lui-même. Они поэтому вот, с учетом этих проблем предпочитают только протокол, чтобы эта ситуация эволюционировала только через протокол. C'est ce qui a donné lieu à une popularisation très forte du mot blockchain, Именно поэтому такое понятие, как блокчейн, то есть цепочка, оказалась очень популярной. qui, très loin de la philosophie première, permettrait aux acteurs bancaires et financiers Она должна позволить банковским и финансовым акторам d'optimiser leur activité, оптимизировать их деятельность. et ce alors même que ces technologies étaient censées les remplacer. И это тот момент, когда сама технология должна была их заменить. Il y a ici un conflit sémantique et sémiotique Здесь мы видим семиотический и смысловой конфликт. et il est vrai que le terme même de monnaie digitale prête à confusion. И действительно, термин «цифровая валюта» также вызывает путаницу. La blockchain, sans son unité de compte propre, n'est ainsi fondamentalement qu'une base de données décentralisée dont nous connaissons déjà l'existence depuis les années 70. Блокчейн – это всего лишь база данных, и мы знаем о ее существовании depuis Les années 70. Мы знаем о существовании этой базы данных с 70-х годов. Comme d'habitude, l'histoire monétaire n'a pas été avare d'innovation financière. И как и обычно, денежная история денег богата разными инновациями. Et celles-ci ont toujours donné lieu à des débats très fortement contradictoires И эти инновации приводили к большой полемике, противоречивым обсуждениям. Je rappellerai d'ailleurs que la monnaie de papier, le cash, Хочу вам напомнить, что деньги в виде бумажных носителей кэш, lors de son émergence au cours du XIXe siècle, когда в XIX веке они появились, a donné lieu à de tels débats en sciences économiques спровоцировали такие
полемики и обсуждения в экономической науке et plus généralement au niveau politique. и точно и еще шире на политическом уровне. De fait, au niveau théorique, la contradiction entre le currency school et le banking school Еще раз, и на самом деле, dans la théorie économique, в экономической теории on a vu un débat en Angleterre entre les tenants d'une monnaie métallique pure была полемика в Англии, где те, кто выступал за металлические деньги, чисто металлические, contrairement aux tenants de la banking school, de l'école de la banque, вопреки держателям banking school, qui voyaient bien dans les papiers-monnaies которые видели в бумажном носителе денег de la monnaie permettant même une augmentation такие деньги, которые приводили к увеличению экономической деятельности. Au niveau politique, je rappellerai d'ailleurs qu'aux États-Unis, А на политическом уровне хочу вам напомнить, что в Соединенных Штатах Америки certains groupes sociaux ont critiqué ce cash некоторые социальные группы критиковали именно кэш, comme étant anticonstitutionnel, считая кэш voire même une création du diable. как неконституционным и вообще и даже дьявольским созданием. Derrière cette opposition entre des tenants des crypto-monnaies comme И вот это противостояние между теми, кто выступает за криптовалюту и comme système décentralisé, за криптовалюту как децентрализованную систему, faisant face aux acteurs bancaires qui souhaitent uniquement récupérer la technologie, противостоя банковским акторам, которые хотят просто захватить технологию. je souhaiterais montrer qu'il est plus fortement probable d'avoir une complémentarité entre ces deux. Я хочу вам доказать, что более вероятным является тактика дополнительности. De fait, après l'émergence d'une nouvelle technologie, И после появления новых технологий de nombreux acteurs se les approprient et le système a intégré la monnaie de papier. Новые многочисленные авторы овладевают этими новыми технологиями. Je structurerai ma présentation en deux grandes parties. Мое выступление состоит из двух больших частей. Je reviendrai dans un premier temps sur l'émergence du Bitcoin comme pionnier. Я сейчас, во-первых, в первой части вернусь к вопросу появления биткоина. En vous rappelant la philosophie originelle qui l'a portée. Я хочу вам напомнить о первородной логике появления биткоина. Je reviendrai très rapidement sur le protocole technique et les caractéristiques générales de celui-ci. Очень кратко я вам расскажу о техническом протоколе и общих характеристиках. Afin de montrer qu'à sa suite, un très grand nombre de crypto-monnaies a émergé. Чтобы вам показать, что после этого протокола появилось очень большое количество видов криптовалюты. Dans une deuxième partie, Во второй части je m'intéresserai à montrer comment certains acteurs, particulièrement les acteurs bancaires et financiers, mais aussi les banques centrales, хочу вам показать, как многие авторы, в частности банковские финансовые авторы и Центральный банк, peuvent essayer de récupérer de telles technologies могут попытаться забрать некоторые из этих технологий, afin d'optimiser leur activité quotidienne. чтобы оптимизировать их каждодневную, повседневную деятельность. C'est-à-dire améliorer les systèmes de paiement et règlement existants, То есть улучшить платежную систему и погашение счетов и так далее. en offrant des caractéristiques de transparence, d'auditabilité, voire d'automation. Предлагая такие характерные черты, как прозрачность, автоматизация и автоаудит. De fait, les banques centrales se sont tôt intéressées à ces questions.
И надо сказать, что на самом деле центральные банки очень быстро заинтересовались этим вопросом. Comme Broadbent 2016 le souligne, В 2016 году Broadbent le souligne, Broadbent подчеркивает, de telles technologies sont censées assurer la confiance, такие технологии должны обеспечить доверие, ce qui a toujours été le cœur de métier а это всегда было в центре des banquiers centraux. профессии центральных банкиров, центральных банков. Il ne sera d'ailleurs pas étonnant que ce soit la Banque d'Angleterre, И, конечно, совершенно неудивительно, что именно Банк Англии, elle qui, comme Kindleberger le rappelle, est la première des banques centrales modernes, оказался первым ЦБ современности, s'est tôt intéressée à ces questions et a publié en 2014 une revue dédiée à ces очень protocoles. быстро заинтересовался этим вопросом, как это подчеркивает Киндельберг, и опубликовал в 2014 году журнал, посвященный этому вопросу. Alors, je commence ma première partie, et donc le Итак, моя Bitcoin, первая часть, биткоин. il émerge d'une philosophie très particulière. Биткоин появился на основе очень особой логики. Même si sa volonté de réaliser un système de paiement décentralisé, Pardon? même si sa volonté de réaliser un système monétaire décentralisé Даже если хотели осуществить децентрализованную систему, où la confiance se trouverait garantie hors de sceaux de tiers crédibles, где было бы гарантировано доверие, s'inscrit dans des courants anciens. вот это намерение, в общем, вполне отвечает старым течениям, которые существовали в этой отрасли. Les économistes sont particulièrement au courant de cette question qui traverse la théorie monétaire. Экономисты особенно в курсе этого вопроса, поскольку это относится к монетарной теории. Dès 1360, Nicolas Oresme С 1360 года Николай Оресн se posait la question de savoir s'il était normal et efficace задал себе вопрос, нормально ли и эффективно ли de laisser la capacité aux princes de modifier la valeur de la monnaie. оставить в распоряжение государей определять стоимость денег. Plus proche de nous, la théorie autrichienne, et particulièrement les tenants du free banking, К нам ближе концепция австрийская, и в частности она относится к free banking, elle a pensé à Yekian, банкингу. mais il est aussi vrai que derrière ces courants libertariens, И за этими либертарными течениями мы видим, nous pourrions rappeler, comme l'avait fait très justement Jacques Sapir sur Sputnik, мы можем напомнить, как совершенно справедливо отметил Жак Сапир, в отношении спутника. que de tels raisonnements peuvent aussi nous amener à penser à des groupes plus libertaires, Что такое рассуждение может заставить нас думать о либертарных группах, Либертарианских по-русски. да? А у юристов либертарная теория. У нас такие крайние либералы, это называется Il либертарианцы. s'agit de libéraux, et Libéraux, c'est un Hayek. nombre victorien. et libertaires Libérales, plutôt Hayek. left and Ну, right. Хайек это либертарианцы по-нашему. Ну вот видите, ну ладно. Un terreau philosophique originel singulier. C'est à partir des années 1980 Начиная с 1980-х годов, qu'un petit nombre d'intervenants s'est regroupé sous les appellations de cypherpunk et de crypto-anarchistes. организовалась группа, которых стали называть криптоанархистами ou le deuxième nom. Cypherpunk.
Surfing или как? Cypherpunk. Ces mouvements se structurent autour d'organisations de scientifiques et particulièrement de professeurs de sciences informatiques. Да, и такие движения организуются вокруг преподавателей, профессоров в информатике. De fait, de par le développement durant les années 60-70 de la science informatique et des réseaux, В связи с развитием сетевых наук и информатики в 60-е и 70-е годы. comme des technologies de cryptographie, Это были технологии криптографии. il devient important pour eux d'étendre l'usage de ces techniques И они, значит, начинают использование этой техники распространять, qui étaient alors réservées aux administrations publiques et particulièrement militaires, а тогда это использовалось военными и в администрации, aux acteurs privés. они начинают их распространять на частных авторов. Ils contestent le poids pris par des acteurs très importants sur la transmission des informations et les canaux de leur circulation. Они начинают оспаривать у очень крупных акторов, что они имели монополию по распространению информации и так далее. Pour eux, la vie privée et l'anonymat, qui la garantit, sont nécessaires Для них частная жизнь должна быть анонимной, и гарантия этой анонимности. et vont pouvoir renouveler nos relations sociales à travers des réseaux И они начинают думать и пытаться обновить наши социальные отношения через сеть. permettant des interactions interindividuelles И при этом обеспечивая взаимодействие между индивидуумами. hors identification intuitu personnelle. Или идентификация personnelle. Ils s'autodéfinissent. Личностей. Leur but est de remettre en cause toutes les entités qu'ils considéreraient avoir un pouvoir orwellien. Они хотели, в общем, поставить под сомнение все организации или структуры Qui renvoie à George Orwell et 1984. нас обращают к Джорджу Оруэллу 1949 года, 1984 год. C'est de ce terreau que Satoshi Nakamoto va voir émerger et va nous faire émerger une telle technologie. Да, это вот от этих быков, что Сото Комото появится. Satoshi Nakamoto dit travailler sur ce projet depuis l'année 2007 en réponse à la crise financière. И он говорит, что он работает над этой проблемой с 2007 года, с момента финансового кризиса. Et souhaite résoudre des problèmes tant des monnaies digitales qui avaient essayé d'émerger durant les années 80-90, Он пытается решить проблемы, связанные с цифровыми деньгами, которые были в 80-е и 90-е годы. mais aussi corriger ce qu'il considère comme les problèmes de nos monnaies nationales hiérarchisées. А также исправить те проблемы, которые он видит в нашей национальной валюте, в государственной валюте. Il veut remettre en cause les intermédiaires bancaires et financiers. Он хочет снова поставить под сомнение работу посредников, банковских и финансовых, S'érige en médiateur des conflits потому что они оказываются медиаторами конфликтов. au prix d'une réversibilité des transactions et une création monétaire arbitraire, vecteur d'incertitude. Когда речь идет о произвольном создании валюты или когда обратимость происходит. Il souhaite donc créer un protocole décentralisé Итак, он хочет создать децентрализованный протокол, permettant d'éliminer ces tiers
который бы позволил упразднить третьих лиц, ce qui permettrait aux acteurs что позволит акторам de se réapproprier la monnaie. снова забрать в свои руки деньги. La confiance serait condensée dans son protocole, Все доверие будет сконцентрировано в этом протоколе, puisque ce protocole a un registre distribué, public et transparent. поскольку протокол содержит реестр, который распределяется между всеми и который является совершенно прозрачным. Si un tel projet de monnaie digitale décentralisée est ancien, Хотя такой проект создания цифровой валюты и децентрализованной валюты является очень старым, c'est bien le Bitcoin qui va donner une solution très élégante и именно биткоин даст очень элегантное решение проблемы afin d'y arriver. для того, чтобы реализовать проект. Je vais revenir rapidement sur ces solutions techniques. Я очень быстро вам представлю именно технические решения. Ce Bitcoin est conçu pour offrir un nouvel espace de liberté à travers la possibilité de tout un chacun d'accéder au système monétaire. Значит, биткоин задуман через пространство свободы для того, чтобы дать доступ к валюте каждому. En quelques minutes, n'importe quel individu peut télécharger un portefeuille За несколько минут любой индивидуум может скачать портфель et recevoir des unités monétaires. и получить денежные единицы. Il pourra de fait ensuite les envoyer lui-même à l'autre bout du monde И en un temps именно фактически на практике он сам сможет послать их на другой конец света. en un temps particulièrement réduit en comparaison des systèmes traditionnels de paiement et de règlement internationaux. И действительно за очень короткий промежуток времени по сравнению с тем, что существует сейчас в мире при платеже и при расчетах. Si depuis les années 80 des protocoles à registre distribué existaient, Хотя уже с начала 80-х годов такой протокол существовал, ceux-ci n'étaient pas ouverts à tous он не был открыт для всех, et les nœuds du réseau и узел сети portaient une confiance qui permettait à ce réseau de fonctionner. несло доверие, что позволяло этой сети существовать и функционировать. C'est le Bitcoin qui trouve la solution à un système ouvert à tous. То есть биткоин нашел такое решение в системе, открытой для всех. Et ce, au travers de la découverte d'une forme de consensus И это произошло через открытие формы консенсуса entre des acteurs en concurrence между конкурирующими акторами, pour trouver une solution à un problème informatique donné, чтобы найти решение конкретной проблемы в информатике. ce qui est appelé dans le jargon le minage. Именно это и называется на жаргоне по-французски минажа, вот как в шахте, Майнинг. и так далее. Майнинг. Майнинг. Добыча, майнинг. Le problème général de toute base de données décentralisée, Общая проблема любой базы данных, децентрализованной базы, répond en sciences informatiques au problème des généraux byzantins. отвечает в информатике проблеме византийских генералов. C'est-à-dire de permettre d'avoir une transmission d'informations sécurisée, non censurable, même si un certain nombre de nœuds du réseau, les généraux, sont défaillants. Давать возможность передавать эту информацию безопасно, soit défaillants, soit renégables. для того и
Le but est que les informations passent à travers les nœuds, même si certains sont défaillants ou renégats. И цель, чтобы информация переходила через главный узел, но там, где эти генералы, ренегаты, и вообще не справляются с своими задачами. Chaque membre qui veut participer au protocole et donc donner naissance au système monétaire du Bitcoin Каждый член, кто хочет участвовать в этом протоколе, он способствует рождению системы биткоин. doit se lancer dans une compétition coûteuse en énergie Он должен начать дорогостоящее соревнование по энергии et en matériel. и по оборудованию. Si tous effectuent les mêmes calculs, Если все будут совершать одинаковые подсчеты, seulement l'un d'entre eux trouvera la solution avant les autres. только один найдет решение этому сумму подсчета быстрее всех остальных. Только один. C'est lui qui récupérera la récompense des nouveaux bitcoins émis. И именно он как раз и соберет всю сумму от новых созданных биткоинов. Это то, что вы мне вчера объяснили. À moins d'avoir plus de 51% de la capacité de calcul totale du réseau, И plus de 51% de... la capacité de calcul Значит, более 51% возможности подсчета, il est impossible d'anticiper que ce sera nous-mêmes qui trouveront la prochaine solution. невозможно предсказать, что именно мы будем первыми, кто найдет решение какой-то там суммы. Et de fait, ça ne nous permet pas d'anticiper une tricherie future. И, соответственно, фактически на практике мы не сможем упредить будущее мошенничество. D'ailleurs, un acteur qui aurait 51% de cette puissance de calcul И если у актора будет вот такая сила подсчета, составляющая 51%, il aurait donc la capacité de falsifier certaines données des prochaines transactions, он сможет фальсифицировать данные по каким-то другим сделкам, n'y aurait, au sens économique, aucun intérêt. и с экономической точки зрения у него никакого интереса в этом не будет. Sachant qu'il aurait la capacité de trouver les prochains blocs, Учитывая при этом, что он будет иметь возможность найти следующие блоки, il a tout intérêt à suivre les règles du protocole et obtenir les récompenses. он скорее заинтересован выполнить все правила протокола и получить желаемую сумму. J'attendrai vos questions avant de développer plus avant le protocole lui-même, car je crois que vous êtes aujourd'hui suffisamment informés. Поскольку я считаю, что вы сегодня достаточно уже информированы, я буду ждать ваши вопросы, прежде чем перейти ко второй части. Et je vais donc pouvoir commencer à vous parler aussi de l'explosion cambrienne qui a eu lieu après la naissance de ce... Cambrienne, Non, c'est... Так, Маэль, не совсем понятно. Во-первых, у нас до конца сегодняшнего дня осталось полчаса. Вот. Вы хотите вопросы по первой части, а потом продолжить? Non, on fera tout à la fin. Нет, не совсем. Просто, думайте, я имела в виду, над вопросами, если хотите задать. В общем, произошел какой-то камбриенский взрыв. Знаете такой? Виктор Александрович. Monsieur Sapir, vous pouvez leur expliquer Cambrienne, l'explosion cambrienne, c'est ce moment historique où d'une cellule, on a eu l'explosion d'une très grande diversité. Oui, c'est un terme d'histoire de la science et de grande géologie. Mais ça correspond au moment où sont apparus des êtres multicellulaires. Камбрийская, да? Камбрийская геология.
появились существа, имеющие много клеток, многоклеточные существа. D'un protocole pionnier qui pose les bases d'une réflexion. Значит, вот этот протокол «Пионер», который заложил основы для размышлений. Il va être possible à tous de s'approprier ce savoir et d'en renouveler les formes. Ça va donner naissance à un très grand nombre de projets différenciés. Значит, протокол оказался таким, что любой человек мог с ним ознакомиться и дальше размышлять. Вот как камбрийскую эру многоклеточная появилась, так многоклеточные протоколы и дальше могут появляться. Répondant chacun à des problèmes très situés. И таким образом каждый находит ответ на свою конкретную проблему. Да, Виктор Александрович, вопрос какой-то. Как-нибудь объясните понятнее, что такое способ расчета, который каждый может... Oui. J'ai la capacité de vous régler en Bitcoin. Я могу рассчитаться с вами с помощью вот этой единицы биткоин. Sans vous connaître ni vous faire confiance. И при этом я могу это сделать, не зная вас, и faire confiance au monde. À lui. И доверяю вам. Vous êtes en capacité de recevoir ce paiement de moi, même si vous ne me connaissez pas et vous ne me faites pas confiance. А вы можете получить от меня расчет этот, даже если вы меня не знаете и даже если вы мне не доверяете. Car c'est dans le protocole informatique et ses caractéristiques que nous avons confiance. Потому что доверие между нами обеспечивается вот этим информационным протоколом. Si je vous paye en Bitcoin, il ne me sera pas possible de vous reprendre cet argent. Например, если я вам заплачу в биткоинах, то я не смогу собрать свои деньги обратно. De fait, on va pouvoir étendre ces usages à des usages beaucoup plus complexes. А на практике можно вот это использование такого метода распространить на много более сложные вещи. À travers ce qu'on appelle des smart contracts, des contrats intelligents. Через то, что по-английски называется smart contract, умные контракты. C'est-à-dire que nos interactions sont conditionnées par le respect des règles d'un protocole. Et je ne serai pas, ni vous, en capacité de transformer ou de falsifier ce protocole. То есть наше взаимодействие обеспечивается, фактически защищается правилами этого протокола. И ни я, ни вы, мы не сможем их нарушить. Je vous promets une somme d'argent en une unité de compte, le Bitcoin, Я вам обещаю денежную сумму в биткоин. et vous me promettez de me rendre une autre monnaie de l'Ether, par exemple. Une opération de change. Вы мне обещаете вернуть это в другой валюте, например, по курсу там и так далее. De telles opérations de change dans un système traditionnel passent par un très grand nombre d'intervenants et d'intermédiaires. Вот эта обменная операция сейчас в традиционной системе проходит при очень большом количестве разных участников. Ici, sans faire confiance à personne ni entre nous, А здесь, при том, что мы никому не доверяем и между собой не доверяем, nous allons pouvoir interagir via ce smart contract, через вот этот умный контракт мы сможем, dont les règles spécifiques sont connues de nous deux. поскольку мы знаем специальные правила вот этого контракта. J'enverrai à ce contrat mes bitcoins. Я на этот контракт пошлю мои биткоины. Ces bitcoins ne vous viendront que si et seulement si vous-même vous envoyez au contrat la somme équivalente en Ether. Значит, и эта сумма моя к вам придет только при условии, что вы пошлете эквивалентную сумму, но вот в другой валюте. Si la condition du protocole n'est pas remplie, les bitcoins me reviendront.
Если мы условия протокола не выполним, то биткоин не пойдет. Предложить другой обменный курс биткоина к доллару я могу при этом или нет? Je peux proposer un autre taux de change en dollars, par exemple. Je peux le faire ou non? Vous faites ce que vous voulez, ça sera à moi d'accepter ou non. Вы делаете все, что вы хотите. Речь идет о том, соглашусь ли я. Понятно. Если можно, два технических вопроса. Первый Deux вопрос. questions techniques. За последние 2-3 недели я видел по крайней мере 2 сообщения о взломе биржевых площадок, торгующих криптовалютой. Как это соотносится с заявлением о надежности протокола? J'ai vu plusieurs annonces sur сообщения о продаже. О взломе, Sur, хакерском взломе. J'ai vu les annonces sur, comment ça s'appelle, hackers font sauter le système de Bitcoin. Le système lui-même n'est pas, il ne peut pas être attaqué. Vous pouvez attaquer les personnes qui l'utilisent, et ça c'est un risque opérationnel au même titre que n'importe quel système financier. Взломать невозможно. Вы можете взломать лицо, которое этим пользуется, а саму систему нет. Биржевая площадка, биржа, торгующая криптовалютой. Cela se passe en bourse qui vend les bitcoins. Les acteurs boursiers peuvent se faire hacker. Значит, хакерство там между акторами может быть. Et voler ces sommes, И украсть эти суммы. mais ce n'est pas le protocole qui a Но не ici été протокол. cassé. То есть все-таки риски есть. Il y Я- a quand même des risques. Bien sûr. И второй Да, вопрос конечно. насчет энергозатратности. Pour ce qui est de dépenses d'énergie. Oui. Вот что будет Qu'est-ce qu'il y с aura? энергопотреблением на планете Земля, Consommation если все de- транзакции, d'énergie проходящие сейчас sur через la SWIFT, Terre, si перевести toutes les на биткоин? transactions qui passent actuellement à travers SWIFT passent vers Bitcoin. Alors, question qui amène une double réponse. Le passage de l'un à l'autre en un claquement de doigts n'est pas possible. Le passage de... De l'un à l'autre, le fait de vouloir passer de SWIFT, toutes les transactions de SWIFT sur le Bitcoin aujourd'hui ne serait pas possible. Не будет возможно перевести SWIFT Le nombre de transactions, attendez, на биткоин. Невозможно. le nombre de transactions traitées Количество сделок est limité par le protocole lui-même. ограничивается самим протоколом. Environ 7 transactions par seconde. То есть 7 сделок в секунду. Mais là, je réponds à une question qui traite uniquement du Bitcoin. Но здесь я говорю только о том, отвечаю на вопрос, когда речь идет только о биткоине. D'autres projets fondés sur d'autres protocoles de Ну consensus давайте мы тогда возьмем еще Litecoin, Dash. Да, потому что есть другие проекты, которые основаны на консенсуальном протоколе. ne consomment aucune énergie И вот другие проекты, они не потребляют вообще ou pas никакой plus d'utiliser Google энергии или не больше, чем Google. et vont permettre justement d'avoir un beaucoup plus grand nombre de transactions gérées par ce système. Oui. И тогда и они позволят совершать гораздо больше сделок за единицу времени. Je rebondirai d'ailleurs sur la présentation de Claude. Хочу обратиться к выступлению Клода. Nous sommes dans la première phase de l'émergence des prototypes et de leur premier développement. Мы только лишь на первом этапе появления прототипа развития. Un très grand nombre d'architectures différentes émergent. Сейчас как раз разные архитектуры появляются. Le temps nous dira lesquelles resteront les plus И efficaces. время нам скажет и покажет, какие из них наиболее эффективные. Нет, я не против того, чтобы перевести
на блокчейн, допустим, депозитарную à деятельность. ce que l'activité dépositaire soit transférée à blockchain. Превратить в токены акции. Чего? Transformer Акции в токены. les actions en tokens. Вот. Но почему-то биткоин постоянно связывают с деньгами. Mais je ne sais pourquoi Bitcoin est tout le temps lié avec l'argent. Я хорошо отношусь к технологии блокчейн. Она очень полезная, интересная и так далее. Но при чем здесь деньги? Вообще говоря, c'est d'ailleurs pour ça que dans mon introduction, j'ai bien souligné aujourd'hui les deux в каждом социуме какую роль играют деньги? Quel est le rôle de l'argent dans chaque société? Деньги – это отношения не между индивидуумом, L'argent, ce ne sont pas les relations а между entre les individus. индивидуумом и социумом в целом. Parce que l'argent, ce sont les relations entre l'individu et la société en gros. Je suis totalement d'accord. Технология блокчейн Georg Siemens позволяет a bien общаться Et друг с другом, blockchain но не permet de социумом в целом. communiquer l'un avec l'autre, mais pas avec toute la société. Je m'inscris. Поэтому непонятен вопрос о происхождении денег. С этим не согласен. А вы сказали чего? Как вы будете... В обычных деньгах есть процесс пристройки вот этого, скажем, долга общества по отношению к развитию экономики. Dans l'argent ordinaire, il y a le processus de rapport entre la dette sociale de la société au développement de l'économie. Когда появляются новые деньги у экономики? Si l'économie a de nouvel argent, когда рынок или финансовые посредники выдают кредит, проводят определенную кредитную селекцию и оценивают перспективу некоторого агента либо его проекта как эффективную. Эффективный проект или эффективный заемщик требует эмиссии банковских денег. Если нормальный центральный банк оценивает коммерческие банки, если видит эффективно кредитующие коммерческие банки, он может рефинансировать их и поддержать их эмиссию своими центральными деньгами. Это есть некий механизм пристройки денег к развитию экономики. В криптовалютах эмиссия независима от экономики. Je peux répondre. Donc, j'ai cru comprendre de votre intervention que les banques ne font pas toujours ce que vous aimeriez qu'elles fassent. Мне казалось, что я понял, что банки не всегда делают то, что вы бы хотели, что они Et que des projets qui mériteraient socialement d'être valorisés ne le sont pas. Et des projets qui sont socialement valorisés ne le sont pas. которые с социальной точки зрения благоприятные, на самом деле не получается. Et votre définition de la monnaie de crédit est la bonne pour la monnaie de crédit. Votre définition de la monnaie de crédit est bonne pour la monnaie de crédit. Ваше определение кредитной валюты очень хорошо для кредитной политики. Que avant le 19e siècle, il n'existait pas de monnaie. Не кредиты, долговые. Но до 19 века il n'y avait pas de monnaie. Валюты не было.
до 19 века. Puisque dans le système de monnaie métallique, c'est bien les dépôts qui faisaient les crédits. Потому что кредитами служили депозиты в металлических деньгах. Je n'ai pas dit d'ailleurs que ma présentation n'était que sur le Bitcoin, elle est bien entendu sur l'ensemble de ces crypto-monnaies qui, à travers leur diversité, permettent de penser des solutions aux problèmes très importants que vous pouvez souligner. Я прошу прощения. У нас получается диалог. Сейчас я переведу. Значит, я в своем докладе имел в виду не только криптовалюту, а вообще не только биткоины, а вообще широко криптовалюту и в ее связи с проблемами, о которых вы говорите. Pour répondre d'ailleurs à la question de tout à l'heure que vous me posiez sur le fait que pour vous ce n'est pas une monnaie, puisque ça ne joue pas le rôle ni d'unité de compte, ni n'est utilisé par des acteurs en paiement. Или отвечая на вопрос, ваш вопрос о том, что криптовалюта это вообще не... Que je partage en partie votre raisonnement. И потому что они не служат ни единицей счета, ни платежа. Mais que cette unité de compte, Я частично в этом согласен с вами. Mais que c'est bien le Bitcoin comme unité de compte qui permet d'utiliser son protocole, et pas le dollar. Все-таки именно биткоин дает возможность использовать его протокол, а не доллар. Pour utiliser une métaphore, et que nous pensons le protocole du Bitcoin comme l'émergence d'une nouvelle infrastructure de transport, Мы можем сказать, что протокол биткоина это как новое транспортное средство. les utilisateurs de Bitcoin ici ne pourront utiliser ce transport qu'à travers la monnaie émise par cette entreprise. И пользователи смогут использовать биткоин только через именно транспортное средство по этому протоколу. Больше Vous faites en fait référence aux trois fonctions de la monnaie d'Aristote. Вы ссылаетесь на 3 функции денег Аристотеля. Et il est vrai que ma dimension institutionnaliste m'entraîne à plutôt parler des usages. Мое институциональное измерение заставляет меня говорить скорее об использовании. De fait, pour un économiste, je peux apparaître dysfonctionnel. И для экономиста я могу показаться дисфункциональным. Mais à travers le corpus des monnaies locales complémentaires, Через ряд местных валют il est possible de comprendre qu'un certain nombre d'instruments monétaires, et c'est le concept que j'utilise pour parler de ces crypto-monnaies, можно понять, что ряд денежных инструментов, и вот я как раз и думаю об этих инструментах, joue bien le rôle d'instrument monétaire, au même titre qu'au Moyen-Âge, un très grand nombre de monnaies privées étaient émises et devaient s'échanger suivant une convention en unité de compte spécifique. вот эти биткоины и другие, они вполне вот такой инструмент денежный, и мы можем вспомнить Средневековье, когда имитировали разное количество разных там денег для того, чтобы осуществлять операции. En France, cette unité de compte abstraite Во Франции это абстрактная единица счета. qui permettait le même dénominateur commun à toutes les monnaies, Она обеспечивала один и тот же знаменатель для всех. n'a pu d'ailleurs prendre qu'une forme très abstraite. И это очень абстрактная форма. Je pense à la livre tournoi, qu'on peut penser sous la forme d'une ghost monnaie. La livre tournoi, c'était un outil de comptabilité qui permettait d'établir une homogénéité dans le système monétaire. Значит, какой-то был механизм, который позволял установить однородность разных видов валют в денежной системе. De fait, pour des monnaies qui ne financent rien,
А когда речь идет о такой валюте, которая вообще ничего не финансирует, je vois bien qu'à travers mes rencontres du milieu des gens qui utilisent ces crypto-monnaies à Paris, и в результате моих встреч с людьми, которые используют криптовалюту в Париже, un certain nombre d'entre eux n'ont pas accès au système bancaire. некоторые из них не имеют доступа к банковской системе. Et de telles monnaies leur permettent de payer leur loyer. И благодаря такой криптовалюте они могут платить за квартиру. D'ailleurs, vous êtes sûrement au courant que la Corée du Nord participe massivement aux fameuses attaques informatiques dont vous avez parlé. Вы, наверное, в курсе, что Северная Корея в массовом порядке участвовала в этих хакерских атаках. C'est bien qu'à travers cet outil monétaire, le régime arrive à avoir de l'argent frais. И благодаря именно вот такому денежному инструменту корейский режим получает свежие деньги. Si il a une dimension d'actif financier, comme vous l'avez rappelé, А если он имеет то измерение активов, о которых вы напомнили, je rappellerai alors que c'est un actif d'un nouveau genre. я бы сказал, что это актив нового рода. Car jusqu'à preuve du contraire en théorie économique, un actif financier nous renvoie à de la masse monétaire de type M4, M5 et donc à une faible liquidité. То есть по экономической теории это нас обращает к очень небольшой ликвидности через разные состояния M3, M4. Allez donc dire aux Japonais que cet actif n'est pas utilisable en paiement, eux-mêmes qui ont légalisé ce système de paiement. Скажите, подите японцам, что этот актив не используется. Il ne m'apparaissait pas possible. Им окажется невозможным. Il ne m'apparaissait pas possible de transformer des obligations ou des actions d'entreprise directement en marchandises. Мне казалось невозможным превратить, например, напрямую акции предприятия в товар. Я просто, чтобы понять мою позицию, я не возражаю против блокчейна как финансового транспорта. Просто что я хотел сказать. Вот Клод нам говорил насчет вот этих инноваций, оформляемых в экосистему. Вот чтобы вот здесь возникли деньги, надо создать вот биткоина, там, дэша, эфира, лайткоина мало. Тут еще много нужно чего, чтобы это стало деньгами. Ну, допустим, мне кажется, технологически это близко. Платежные технологии, блокчейн и пиринговое кредитование. Пиринговое кредитование, peer-to-peer loans. Ça viendra, mais il est intéressant. Возможно, здесь может возникнуть экосистема, которая приведет к созданию новых денег. Ну, до этого еще так далеко, а пока это не Allez dire cela à des projets qui ont pu lever 150 millions d'euros en 15 secondes. Это финансовый актив, но не деньги. Расскажите таким проектам, которые смогли поднять за одну секунду. Je n'ai pas dit que c'était de la pure création monétaire, mais c'est bien un financement de type financement boursier. Это тип биржевого финансирования. Вот Жак хочет слово взять. Moi, je voudrais faire une remarque. Я бы хотела сделать одно замечание. C'est que dans cette discussion, en fait, on mélange deux dimensions de l'ensemble des crypto-monnaies. Мне кажется, мы в этой дискуссии путаем два измерения, касающиеся криптовалюты. Il y a une dimension purement technique et qui est liée à la technique et à la technologie du blockchain. Первое
есть измерение чисто техническое, которое касается блокчейна. Et on comprend très bien que là, d'abord, on est sur une technologie évolutive. Во-первых, мы тогда понимаем, что мы находимся на évolutive, qui est en train d'évoluer. Évolutivной логике. Qu'elle ouvre des perspectives extrêmement intéressantes pour toute une série d'acteurs, y compris les banques centrales. Логика, которая открывает очень интересные перспективы для очень многих акторов. Et grosso modo, nous en sommes au point où, en 1890, Daimler avait fait son tricycle, donc on savait qu'une voiture automobile était possible, mais on n'avait pas du tout l'idée de ce que serait cette voiture automobile. То есть можно вот это сравнить с 1890 годом. Вспомнить о Даймлере с его трициклом, когда понимали, что автомобиль вообще возможен, но какой это будет этот автомобиль, предсказать было еще трудно. Et en même temps, il y a la dimension système monétaire international qui intervient. Но есть параллельно с этим еще другое измерение, это международная денежная система. Quand même, on a vu des matières premières être utilisées comme des espèces de substituts au dollar depuis la crise de 2007. Мы видели, что с начала 2007 года серебро выступало как заместитель доллара. On sent très bien aujourd'hui que l'hégémonie de fait qu'exerçait le dollar depuis les années 1975, depuis les accords de la Jamaïque jusqu'à la crise de 2007, cette hégémonie est rompue. И мы видим также, что фактическая гегемония, которой обладал доллар, начиная с 1975 года с Ямайских соглашений, это продолжалось до 2007 года, и в 2007 была нарушена. Le dollar continue d'être massivement utilisé dans les transactions mondiales, mais il est utilisé par défaut. Но доллар продолжает, конечно, использоваться в мировых сделках, но он используется, потому что нет ничего другого. Et le problème, c'est que non seulement on a des acteurs étatiques qui cherchent des solutions au système monétaire international, mais on a aussi des acteurs privés. Ну и проблема заключается в том, что имеются государственные акторы, которые ищут средства международной валютной системы, но есть и частные авторы. Et ça, c'est la grande différence avec la fin des accords de Bretton Woods de 1973-1975. И это составляет большую разницу с тем, что было в конце соглашения Бреттон-Вудс в 1973-1975 годах. Parce qu'à cette époque-là, il n'y avait que des acteurs publics, que les banques centrales, qui intervenaient sur la question du système monétaire international. Поскольку тогда были только публичные акторы, только центральные банки, которые действовали в отношении международной валютной системы. Donc il est assez normal que ces acteurs, qu'ils soient publics ou privés, se saisissent de tout ce qui existe pour tester un petit peu qu'est-ce qui pourrait, à un moment donné, remplacer le dollar ou venir épauler une hégémonie qui est largement contestée du dollar.
Поэтому вполне теперь кажется нормальным, что как частные, так и публичные акторы пытаются проверить какие-то средства, чтобы поддержать или оспорить доллар. Mais ça, c'est une situation conjoncturelle, et cette situation, je pense, se clarifiera dès que des formes de normalisation apparaîtront. Но, на мой взгляд, это вопрос конъюнктуры или вопрос того, когда придут такие формы, которые обеспечат нормализацию ситуации. Alors la question que je te poserai, c'est est-ce que l'on peut aujourd'hui avoir une première idée ou une approximation de ce que pourraient être ces formes de normalisation? И вопрос, который я хотела бы тебе задать, это можно ли предусмотреть сейчас уже или иметь представление того, что может служить формой нормализации или стандартизации? Certains y travaillent et c'est des questions qui en fait renvoient déjà à ce qui s'est passé sur la naissance d'Internet et des réseaux dans les années 60-70. Il va falloir qu'on se mette d'accord sur quel est... Значит, такой же вопрос задавался в 60-е и 70-е годы. И вот сейчас такой же вопрос. Нам надо тогда знать, quel est le protocole qu'on pourrait utiliser par exemple au niveau d'une banque centrale. какой протокол мы можем использовать, например, в отношении Центрального банка. Et là, de fait, des solutions et des personnes y travaillent ont offert un framework général permettant d'y penser. Et je renverrai à l'article de Sarah Meikle-John de 2015. И люди над этим работают, над тем, чтобы разработать, и есть статья, где об этом говорится. Je vais d'ailleurs préciser son optique, puisque c'est ce que j'aurais aimé développer dans ma deuxième partie. Что касается оптики, общего взгляда на проблему, я об этом хотел говорить в своей второй части своего доклада. C'est qu'il est clair pour elle que de ce genre de protocole doivent laisser la politique monétaire dans la main du banquier central. Там для автора статьи, которую он приводит, ей совершенно ясно, что денежная политика должна оставаться в руках Центрального банка. Et rien ne l'empêcherait. И ничто не должно ему помешать. Au fond, on garderait les propriétés d'auditabilité et de transparence. То есть, по сути, сохранятся черты аудита и прозрачности. Nous sommes de la preuve de travail très énergivore. Мы увидим доказательства труда, который поглощает очень много энергии. Ayant aujourd'hui des contraintes d'échelle que j'ai soulignées, Поскольку сегодня есть разные препятствия, связанные с mise à échelle, с масштабом. et de fait, des protocoles de type preuve d'enjeu le permettraient. Les validateurs ici seraient les banques. И протоколы, такие доказательные протоколы, позволят это сделать. D'ailleurs, et j'aimerais finir peut-être par ce papier de M. Pfeiffer de 2017, Banque de France. Я бы хотела закончить докладом господина Пфайфера конца 2017 года Банка Франции. Il est clair aujourd'hui que ces systèmes, ne mettent pas en péril les banques centrales. Совершенно ясно, что эти системы не создают опасности для центральных банков. On a une échelle bien trop faible pour le faire, comme pour financer l'économie réelle. Их масштабы слишком маленькие для того, чтобы плохо повлиять на банк, на центральный банк и на реальную экономику. Mais de fait, je rappellerai qu'elles ont financé quelque chose, ces monnaies, c'est leur protocole. Но я все-таки хочу напомнить, что они все-таки кое-что финансировали. Это их Et je ne crois pas que des banques auraient financé un protocole décentralisé visant à les tuer. Но я не думаю, что банки
банки согласились бы профинансировать децентрализованный протокол, который имеет целью их убить. Les contraintes des acteurs eux-mêmes permettent de penser un monde multiniveau. И те давления, которые испытывают авторы, они как раз думают о структуре с большим количеством уровней. Que des dépenses énormes nécessitent, comme au XIXe siècle, la création du crédit bancaire et de systèmes bancaires solides. Чтобы создать кредитную систему, банковскую систему, это поглощает огромные средства, как это и в прошлые века. Des financements de plus petites échelles pourraient se faire via des dépôts et des ventes de tokens en question. И именно финансирование в гораздо меньшем масштабе может быть осуществлено вот при такой системе. Là encore, ce qui me surprend, c'est que ces crypto-monnaies aujourd'hui entraînent des oppositions. И что меня сильно удивляет, что несмотря на вот такие преимущества, криптовалюта все-таки вызывает отторжение. Et ne s'analyse toujours que dans une mode de substitution. Потому что на криптовалюту смотрят только как на замещающую моду. Alors même que, comme j'ai essayé de le rappeler dans mon introduction, je crois que c'est des complémentarités qui sont à l'œuvre. Как я говорил в своем вступлении, надо смотреть на криптовалюту не как на замещение, а как на дополнение к тому, что есть. La Banque centrale elle-même, en fonction de ce qu'en feront les acteurs, pourra agir en conséquence. Потому что и сам Центральный банк, в зависимости от того, как акторы информируются, сможет действовать в соответствии. Car bien entendu, comme Broadbent le soulignait, как это подчеркивает один экономист, Broadbent 2016 le soulignait, il est très différent. Ces technologies seront très différentes en fonction de qui les met en place et qui émettra cette monnaie. Потому что эти технологии очень разнятся, они будут разные от того, кто их вводит в действие и какие цели ставятся и так далее. En dernière instance, faisons un peu de science-fiction, si à terme les banques et les acteurs privés souhaitaient se désengager totalement des monnaies de réserve, banque centrale, Значит, как научная фантастика, скажем, если вдруг Центральный банк, другие банки захотят освободиться от своей резервной валюты. Que cette autorité monétaire se sente dépossédée du pouvoir qu'elle a d'agir sur les taux d'intérêt via ses réserves, И через эти резервы банки ощутят свое бессилие, они как бы лишатся своей власти. elle pourra alors tout simplement émettre une monnaie banque centrale cryptographique Тогда Центральный банк сможет просто имитировать криптографическую qui pourrait aller bien au-delà d'un simple cash. которая пойдет далеко за пределы простого кэша. Aussi, si elle voulait concurrencer les dépôts bancaires, И также, если бы банк захотел войти в конкуренцию с банковскими депозитами, puisque de telles banques auraient développé des systèmes de clearing et de règlement en dehors de sa sphère d'influence, потому что такой банк мог бы развить систему клиринга и оказания влияния за пределами. il sera alors clair à nous tous qu'un choix sera accessible. Soit nous irons chez des banquiers, soit nous irons voir notre banquier central. Для нас становится совершенно ясно, что мы делаем выбор. Либо мы идем в один банк, либо идем в Центральный банк. Je rappellerai alors, comme Broadbent le fait si bien, И я хочу напомнить, как это сделано в статье, которую я говорю, que la concurrence serait déloyale. что конкуренция в этом случае будет незаконной. Contrairement aux banques, les banques centrales ont des actifs de bien meilleure qualité. Банки имеют активы намного более высокого качества. Nous aurions donc alors la possibilité d'avoir de la monnaie directement en banque centrale, Таким образом, мы бы тогда имели возможность иметь деньги напрямую из Центрального банка,
créant un modèle de banque étroite avec des banques d'une envergure très petite Создать банк очень маленького размера et offrant des possibilités de politique monétaire renouvelées. и дать возможность проводить новую денежную, обновленную денежную политику. Nous voyons tous aujourd'hui que la politique de taux d'intérêt faible est arrivée à sa limite. Мы видим, что политика, основанная на низкой процентной ставке, имеет свой предел, пришла к своему пределу. Le cash nous permettant de nous protéger contre des taux d'intérêt négatifs. Каш нас позволяет нам защититься от отрицательных процентных ставок. Mais dans ce cadre-là, la Banque centrale le pourrait. И вот в рамках такого плана, о котором я говорю, Центральный банк сможет это сделать. Ça allait donc ma conclusion finale. Это мое заключение. C'est que très loin de ces prétentions crypto-anarchistes et de lutte contre un monde totalitaire, Значит, очень далеко от криптоанархических притязаний. De telles monnaies banques centrales, si elles étaient mal conçues, Такая валюта Центрального банка, если бы это было бы плохо создано, offrirait alors des pouvoirs могло бы дать большую власть des pouvoirs exorbitants à l'autorité qui la détiendrait. Тому органу, который бы держал такую валюту. Comme chez Orwell, le téléécran ici serait remplacé par notre portefeuille. И как и у Оруэлла, телеэкран был бы заменен нашим портфелем. Спасибо. Спасибо.